наша идет борьба со злом. Только скажите, на помощь придем. Мы спасем, целый мир спасем. Мы спасем, целый мир спасем. Ночами Выручаем, спасаем. И рифмы подбираем. Мы спасем, целый мир спасем. Мы спасем, целый мир спасем. Герои в масках. Кэтбой и спасение праздничного торта. Ты ждешь завтрашнего дня рождения, Грег? Да! Будут шарики с ящерицами, еще украшения и даже торт в виде ящерицы. Ого, это здорово, Грег! А я на день рождения устрою вечеринку в стиле учителя Фанга. А я буду придерживаться темы ящериц. Идем, там почти все готово. Мои украшения! И мой торт ящерицы пропал! О, мне жаль, Грег. Да, мне тоже. Но, Грег, мы же теперь можем использовать украшения с учителем Фангом. Конор, не заметил, что Грег расстроен? Смотрите! Следы ниндзялино! Значит, ночной ниндзя украл мой торт. Мы его вернем, верно, Конор? Конечно. Или... Нет, конечно, вернем. Это твой день рождения, Грег. Герои в масках спешат помочь. Вперед, герой! Это наша ночь! На город опускается ночь, и отважная команда героев бросает вызов гадким негодяям, чьи злодеяния пора остановить. А Майя превращается... Валет! Да! Грег превращается... В Гекко! Да! А Конор... Кэтбоя! Герои в масках! Вернем мой торт ящерицу! Всем в Геккомобиль! Знаете, чем интересна вечеринка в стиле учителя Фанга? О, это что такое? Это мой торт! За ними! Молодцы, ниндзялино! Смотрите, а вот и герои в масках. Пришли полюбоваться на мой торт? Он вовсе не твой. Это торт Гекко. Уже не его. Это мой праздник. И вас сюда не приглашали. Время для праздничных игр. Ты не можешь устраивать вечеринки, ночной ниндзя! Не с моим тортом! А? Эй, ночной ниндзя, мы победим тебя в праздничных играх. Вы меня? Конечно. Давай сыграем в жмурки. Вам меня не обыграть. Но если хотите попробовать, поиграем в «Передай другому». Ну а я хочу поиграть в жмурки. Нет, это мой праздник, так что я выбираю игру. Тогда я играть не буду. Я все равно не хотел, чтобы ты играл. Вы отвлекаете ночного ниндзя, а я заберу торт. А мы с Гекко будем играть. И вы проиграете. Ниндзялино, подарок! Итак, передаем подарок, пока музыка не остановится. Выигрывает тот, у кого он будет в руках. Какая музыка? Ха-ха! Ха! Музыка смолкла. Мне повезло. Ладно, следующий раунд. Снова у меня. Говорил же, я хорошо играю. Что? Сколько еще слоев? Я такой везучий!
случай! Наконец-то! О, смотрите! Это фигурка меня! Ночной ниндзя во всем самый лучший! Возможно, но зато торт у нас. Да! Поймать их! Отличная работа, Кэтбой! Ты забрал мой торт! Ого, посмотри на этот торт, Гекко. О, да, он потрясающий. Нам не нужен торт с учителем Фангом, Кэтбой. Скорее идем. Но... Эй, ребята, постойте! Что происходит? Кэтбой! Поймал! Ой-ой! Спасибо! Ха-ха-ха! Пока-пока! Ниндзялино, не уроните мой торт! Очень жаль, герои-неудачники, этот торт мой! Пока! Нет, стой! Ну что вам еще надо? Давай сыграем в другую игру. Или боишься на этот раз проиграть? Боюсь? Ладно, сыграем в музыкальные стулья. Победитель получит... Ого! Шарики с изображением учителя Фанга! Я проиграю в первом раунде и заберу свой торт. А вы тем временем отвлекайте внимание ночного ниндзя. Иначе ничего не получится. Шарики! Ты шарики! слышал, Кэтбой? О, конечно. И я! Итак, когда музыка остановится, все должны присесть на свободный стул. Музыка! Ты выбываешь, именинничек. О, поверить не могу. Какой я невезучий. Вам не победить ночного ниндзю! Супер зацепки ящерицы! Продолжаем! Прости, это место занято. Прости, птичий мозг, ты выбываешь. О, какая жалость! А ты и правда хорош. Остались только мы с тобой, котенок. Ты же позволишь мне выиграть, верно? Потому что иначе я сломаю этот торт. Ты этого не О, сделаешь. да, это мой праздник. Если я не выиграю, никто не получит торт. Кэтбой, нужно позволить ему выиграть. Ха, вот так, котенок. Кошачья суперскорость. Это место занято. О, как ты это сделал? Но ты... Но, Кэтбой, почему ты не позволил себя обыграть? Что? Но с шариками вечеринка будет еще лучше. Да, Гекко? Что ты делаешь, противная ящерица? Ниндзялино! Поймала Гекко! Что? Нет, этот торт мой! Эй! Итак, ночной ниндзя проиграл. Думаю, он расстроился. Ты рисковал тортом Гекко. Но все хорошо. К тому же у нас шарики с учителем Фангом. Ты что, не слушал меня? Тема моей вечеринки — ящерицы. Ой, да ладно тебе, Гекко. Уверен, ты передумаешь насчет них. А? Торт в стиле учителя Фанга. Я очень хотел торт-ящерицу, но вместо него мне достался этот. Вы не хотите поменяться? Ни за что! Эй! Да, давай меняться. Нет! Торт учителя Фанга? Да, он просто потрясающий. Да, он вас поразит, особенно если нажать здесь. А? Что происходит? О, это не обычный торт, это липкий взрывной торт со взбитыми сливками. Липкий взрывной торт со взбитыми сливками! Да, и когда зажгутся все эти лампочки, здесь все будет забрызгано кремом. Вы не сможете очиститься от этой липкой массы. Впредь будете знать, как портить мой праздник. Ха-ха-ха-ха-ха! Если все прилипнут, то никто из нас не придет на вечеринку Гекко. Прости меня, Гекко. Это все из-за меня. Я совершил небольшую ошибку, но знаю, как все исправить. Настало время героев. Ах, самое время
время задуть свечи. А? Что это за шум? Помните, кто первый победил? Я победил! Что задумали эти глупые герои? Стойте, это что, какая-то игра? Ну же, еще один раунд! Оу! Я в геккомобиле, значит, я победил. Что? Ой-ой. О, спасибо, Кэтбой! Хватит, ниндзялина, это не смешно. Ах так? А ну стойте, глупцы! Автоочистка! А? Он бы не взорвал торт в геккомобиле, если бы там не было автоочистки. Герои в масках, вот это ночь! Мы снова всем смогли помочь! Это потрясающая вечеринка, Грег! Спасибо! Шарики с учителем Фангом? Но тебе же нравится с ящерицами. Ну да, но эти для тебя. Ого, спасибо, Грег! Я оставлю их на свой день рождения. Устрою вечеринку учителя Фанга. Я рассказывал, там будут украшения, торт и игры в стиле учителя Фанга. О, и музыка учителя Фанга, и... Гекко и Храпозавр. Ждешь кукольного спектакля, Грег? Да! Как тебе моя марионетка? Ха-ха, смотрите, Грег играет в куклы. Это не кукла, это марионетка. Какая разница? Чем пахнет? Похоже, в кафе испекли печенье. Ням-ням. Не обижайся на Кэмерона, Грег. Давай займем свободные места. Да! Что? Марионетки пропали. Пропали? Простите, дети, я не смогу показать вам кукольный спектакль. Нет! Мотыльки, здесь побывала лунная девочка. Герои в масках спешат помочь. Вперед, герои! Это наша ночь! На город опускается ночь, и отважная команда героев бросает вызов гадким негодяям, чьи злодеяния пора остановить. А Майя превращается... Валет! Да! Грег превращается... В Гекко! Да! А Конор... Кэтбоя! Герои в масках! Давайте найдем марионеток. Все в Кэтмобиль! Что это было? Оно исчезло! Танцуй, кукла, танцуй! Я нашел марионеток! Стой! Нам нужно выяснить, что мы видели по дороге сюда. Вы разбирайтесь с этим, а я останусь здесь и присмотрю за марионетками. То есть остановлю лунную девочку. Супер камуфляж Гекко. Ну и ну! Это Кэмерон! Да, похоже, он спит. Он спит и гуляет по городу во сне. Нужно отвезти его в кровать. Да, но нельзя использовать суперсилу и лететь с ним домой. Иначе он может проснуться и испугаться. Да! Верни этих марионеток, лунная девочка. Ну уж нет, ящерица! Мотыльки, покажите, на что вы способны! Эй, это не смешно. Нет, смешно! Это лучший кукольный спектакль!
Вот мой план. Гекко? Гекко, все в порядке? Да, заберите марионеток. Герои в масках идут на помощь. Кошачья суперскорость. Взять их, мотыльки! Совиные крылья. Мотыльки, что вы делаете? Молодцы, герои в масках. Марионетки целы? Да, но теперь нужно найти Кэмерона. Ему нужна наша помощь. Кто такой Кэмерон? Но нам нужно срочно вернуть марионеток. Что Кэмерон здесь делает? Кто такой Кэмерон? Он ходит во сне. Кто такой Кэмерон? Нужно доставить его домой. Да, сначала поможем ему, потом заберем марионеток. Кто такой Кэмерон? О, Из него получится отличная кукла. Она его сейчас разбудит. Остановим ее. не нужно бросать кукол на землю. Какие же они красивые. Вот так марионетки. Потанцуйте и помашите моим друзьям. Отойди, лунная девочка. Нельзя будить лунатиков. Я не хочу его будить. Я хочу поиграть с ним. Иди к лунной девочке, кукла. Нет! Уйди с дороги! Геко, отложи марионеток. Ты нам нужен. Сейчас приду, ребята. Идем, марионетки. Я должен помочь своим друзьям. Теперь он мой. Совиные суперкрылья. Кошачий суперпрыжок. Попался, смешной мальчик. Вот так. Сидите здесь. Вам будет удобно. Я уже иду. Посмотрите, он выглядит как гуляющий динозавр. Храпящий динозавр. Я буду называть его храпозавр. Ого, лунная девочка отлично управляет им, как марионеткой. Гекко, нам нужно забрать лунный магнит, но нельзя будить Кэмерона. Он не попал бы в беду, если бы ты не возился с этими марионетками. Ты с нами, Гекко? Да, конечно. Прости. Итак, готовы, герои в масках? Совиные крылья. Что? Убирайтесь, мотыльки! Мой лунный магнит! А ну отдай! Ладно, Кэмерон, отправим тебя в постель. Так, как эта штука работает? Гекко, что ты делаешь? Пытаюсь помочь Кэмерону. Как тебе? Я большой храпозавр. Я топаю домой спать. Ну же, сюда. Ой, прости, сюда. Гекко! Может, хватит уже? Нет, все хорошо. Теперь я могу управлять Кэмероном. Отпусти меня, кот! Не могу удержать! Геко, хватит изображать из себя кукловода. Ты можешь ему Да навредить! ничего, Кэмерон в безопасности. Бежим за ним. Ну ничего себе! Не думаю, что он в безопасности. Мне его не остановить. Если он упадет, то будет очень неприятно. Да уж, и тогда он точно проснется. Я попробую опустить его. О, дело плохо. Мне не подобраться. Дрожащие перья. О, это все из-за меня. Если бы я не игрался с ним, Кэмерон был бы уже в своей кровати. Успокойся, Гекко, но мы должны ему помочь. Возьми это! Настало время героев! Супермускулы Гекко! Я его поймал! Мотыльки, верните мой лунный магнит! Сюда, храпозавр! Вот так, сюда! Ой-ой! Не могу до него достать! Как нам его опустить? Отойдите от него, он мой! Сюда!
Кошачья суперскорость! Печенье, да! Попался! Теперь ты моя кукла! Нет, он мой! Нет, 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 нет! Получилось! Да! А где Кэмерон? Нет! Лунная доска! Подождите, скоро я верну свой лунный магнит! Давай, забери его! А ну верни мой лунный магнит! Я спрятал ее лунный магнит так хорошо, что она не скоро его найдет. А теперь давайте доставим храпозавра в кровать. Герои в масках, вот это ночь! Ой, простите, больше отвлекаться не буду. Мы снова всем смогли помочь! Привет, Кэмерон! Что делаешь? Ничего, то есть, вообще это сложновато. Да, но я могу тебя научить. Посмотри, так он гуляет. Да ну, тут пахнет вкусным печеньем.